Всем привет! Мы сегодня буду я вам показывать а где моя утка? О, вот она. Смотрите, у меня есть вот такая утка. Я ее здесь разобрал. И смотрите. Это вот в этой. Я сейчас приду. Паркур, новое движение. Так. Смотрите, мы сегодня будем показывать, как жечь костер. Оба. Смотрите, у нас я перед видео здесь уже разжигал. Кстати, у меня случился перебор. Я бы сейчас еще снимал, но у меня случился перебор. Мне позвонили, и я начал второй раз снимать, потому что у меня перезагрузка случилась. То есть я вот. Ну вот так, короче, все, вы поняли все. Так, у нас самая проблема, что у нас костер очень медленно вот так разжегся. Это лайфхак. Сегодня буду показывать, как это зимой, это называется, делать мясо, попить мясо. Опа. И смотрите, у нас здесь палка, вот такая палка, если вы не видите, вот. И смотрите, на изи. Сломали палку на изи. Так, палочка. Кидаем ее в казан. Вот. И вот вторая палочка. Кидаем ее. Посмотрите, сколько огня. У нас есть вот такая лопаточка, и мы сейчас будем не бить. Но я лучше двумя руками подую, чтобы вместо одной. Огонь! Еще прибегу. Не, думаю, не надо. Не надо, дядя. Да нет, нужно огонь. Я сейчас, пацаны, буду. Посмотри сначала. Потом говори. Тихо, надо, конечно, надо. Ты что, все прожиглось? Ты что, не подкидывал? Записываешь? Вот проблема случилась. И теперь я думаю, что делать. Давай махать, начинай своей махалкой. Так. Оба. Ой. Записывай. Махалка. Саня. Все, хватит. Сейчас он еще разрабатывается. Когда у нас будет перебор, буду делать так. Теперь еще машину. Переставай. Ну так маленько помаши, смотри, когда огонь пойдет. Ну, ты реально вас Тебя вот не видно, что ты снимаешь? Значит, тебя видно?
Вот, Всё, хватит. зажигалку возьму. Не надо, он пошел. Еле-еле понял, что надо делать. Еще давай помахай. О! Прекращай. Смотри, когда появляется огонь, вот прекращай, все. Видишь, он пошел огонь. Вот переставай махать. Если он исчезает, еще начинай. Ну давай 2 разочка. 1, 2, 3, хорош. Вот, надо не постоянно махать, а вот так вот. Можешь еще полежка принести, еще положить. Полежку. Мне помогли. Погнали за полежком, а? Пошлите за полежком. Полежку, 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 полежку. Полежку, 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 полежку. Сарай. Здесь раньше жила собака, но она умерла. Это нам для бани. Давайте такое круглое. Лешка. Собачка умерла в 3 годика. Я не знаю, как умерла собачка. 3 годика. 3. Туман умер. Полежку. Мы полежку поставили. Давайте так. О, хорошо. Офигеть, огонь здесь. Вот. Вы просто посмотрите, какой здесь огонь. Просто посмотрите. А если... Не, сейчас покажу. Во, такой огонь. Мы потом будем писать это. Еще напишите в комментариях, кому я это рецепт показал. Ну, чтобы вы сварили мясо. Вы только... Вы это видите? Вы это видите? Вот этот огонь чуть-чуть. Вы это понимаете, что здесь творится? Вы это понимаете? Вы это понимаете? Я ничего не понимаю. Просто разжегся. Вы это понимаете? Я ничего не понимаю, как он так разжегся. Аймана, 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 аймана. Офигеть. Руки так магниточные. Я сейчас приду. Вот такая полежка. Давайте сюда полежку.
Включай. Вот так? Я сейчас приду. О, что-то мало пошло огня. Давайте стучим. Давай, огонек. Бросайся, огонек. Почему? Пишите в комментариях, почему меня брат называет не Егором, а негром. Я что, вашему негр? Это расстройство. Егор, не Гор. Это как понимать? Знаете, что я понял? Что костра мало. Давай, Санек. Меня на самом деле зовут не Санек, а Егор. Я просто так шучу, Санек. Чтобы вам внимание привлечь. Давайте я хоть вам покажу, как я дрелила. Не, на самом деле я, знаете, вот так сделаю. А потом мне надо двумя руками, чтобы хорошо огонь. Моя рука устала. Я думаю, это видео может быть 20 минут. У кого сейчас зима, поставьте лайк. У кого сейчас не зима, подписку. А нет, наоборот. У кого сейчас зима, то подпишитесь. У кого сейчас не зима, лайк. Да. Так правильно. Давайте просто... Пипец! Здесь мало огня. Здесь нужен блогер. Егор. Меня так зовут?
Уже прошло 15 минут. Сейчас приду. У меня здесь грязька. Если вы увидели это раньше меня, то напишите в комментариях. Я сейчас приду. Ладно. И всем пока. Всем пока. И все, пока. Всем. Всем пока. Всем пока. Вторая часть будет потом.